Всем привет! Это Николаевка. Поселок городского типа, находится возле Симферополя. Ну, недалеко от Симферополя. Пляж, новый рынок, так называемый. Красота, на улице жарюка, море теплейшее. Люди занимаются, отдыхают. Кто-то на катамаранах катается. Ну, люди в тенечке прячутся. Так вот выглядит подъем. Один из подъемов. Так что в Николаевке супер. Всем хорошего дня.